Привет, друзья! С вами строительная компания Larsen, и сегодня мы с вами находимся в жилом комплексе Мишино. Мы здесь закончили квартиру по дизайн-проекту 90 квадратных метров. Смотрите и наблюдайте, что же у нас получилось. Данный объект мы получили в пустом виде от застройщика в виде коробки. Мы произвели устройство стен из позагребневых плит, отштукатурили стены, сделали звукоизоляцию. В квартире у нас есть два вида напольных покрытий. Это керамогранит и паркетная доска. В зоне керамогранита мы везде сделали теплые полы. Покажу вам сейчас гостевой санузел. В гостевом санузле у нас стоит инсталляция и тушь скрытого монтажа. У нас установлен трап и тропический душ. Плитка у нас подобрана, как видите, разных видов. У нас и шестигранная, и большая крупноформатная, и мелкая мозаика. Часть санузла у нас покрашена и установлены вот такие светодиодные ленты, встроенные в стену. Потолок в гостиной выполнен из сложных гипсокартоновых конструкций. Управление освещением у нас выполняется с помощью вот такого вот пульта. В коридоре на стенах у нас есть два вида чистовых покрытий, основной из которых это декоративная штукатурка, которая была выполнена вручную нашими мастерами. Вторая часть это просто окрашенная стена, потому что в дальнейшем здесь будет установлена гардеробная, и этой стены вы не будете наблюдать. Здесь у нас расположено два электрощита, в одном у нас автоматы, во втором спрятаны все слаботочные кабеля. По правую сторону двери вы можете наблюдать видеодомофон. В основном санузле у нас комбинация из трех видов настенных плит и одного вида плитки напольной. Мы сделали здесь вот такие полочки из гипсокартона, установили вот такую душевую, и потолок у нас также со встроенной диодной лентой. В двух спальнях мы оклеили стены обоями, и одну стену в каждой спальне сделали вот такую декорированную. Потолки у нас, как и до этого, везде сложные конструкции с разным видом освещения. Пол в спальнях выполнен из паркетной доски, плинтуса у нас из материала МДФ. Обращайтесь в строительную компанию Larsen, мы поможем сделать вам качественный ремонт, а мы пошли дальше на новые объекты. Всем пока!